2.02.2025, совсем недавно. Меркурий сделал прекрасный аспект к Юпитеру. Меркурий – планета переговоров. Юпитер – это планета дипломатии, договоренности. И вот когда на небе между ними проигрался прекраснейший трин, можно сказать, что мы фактически вышли. А есть как бы в астрологии на то, да, вот в астрологии есть натальная карта, да, гороскоп рождения, а есть гороскоп зачатия. Гороскоп зачатия мира состоялся 2.02.2025 года. С много двоек, ну и прекрасный аспект на небе между Меркурием и Юпитером. Так и что, что всех вас поздравляю, это, это прекрасная дата случилась. И что это означает, мы подарили для украинцев, например, на что, мы, что мы ближе к миру, как никогда, дорогие друзья. То, что mm -hmm. перестанут стрелять, сисфайр может случиться а особенно на третью годовщину в этом месяце Марс на небе зависает, Марс бог войны, он в ослабленном положении, будет прямо на третью годовщину, 23-24 февраля, он застынет на небе, как бы остановится. С точки зрения значит, астрологии, именно когда Марс застывает, когда он останавливается, легче всего остановить войну, то есть перестать стрелять и, и сделать как бы сейсфайр. Е, наші глядачі зазначу спеціально для вас, що це відео ми записуємо 6 лютого. Ви одразу його побачите в ефірі. Власне, 6 лютого, Влад, хочу поговорити з вами на сьогоднішній день про найактуальніші новини події, щоб ви нам все розтлумачили і пояснили. Але Почати я хочу з такого більш загального питання, яке нас хвилює і зараз, і рік тому, і від початку повномасштабного вторгнення, ти, чи потрібно чекати найближчим часом від Росії нових масштабних терактів? Ну можна так сказати, що февраль – це буде спокійний, чи не саме місяць за останнє час. І якщо балістика буде проходити? Ну, например, у нас в Купинску, к сожалению, ударили совсем недавно, да, то есть на днях а, и убили людей, то таких терактов будет все меньше и меньше. А достигнуто внутреннее как бы, взаимоотношение того, что корейцы покидают территорию, значит, получается, Курской области, а, что нам дано, дана возможность бить все, на, всеми нашими дронами, какие только у нас есть, а, по порошистской Федерации нашими ракетами. Но они не напрягают нас, и максимум, по крайней мере, что выходить на такой мирный трек, что э, таких эскандеров, там, не знаю, там, э, ракет КХ-101, 59, 69, они будут как можно меньше по нам стрелять. А, то есть э, трек мирный, он начался, он начался 2.02.2025 и февраль э, станет самым таким расслабленным, более-менее ненапряженным месяцем. Ну и на фронте тоже количество атак уменьшится. Например, если раньше было там и по 190 атак в день на наши э, значит, блиндажи, то сейчас будет там 50-60 атак. А так э, вообще может э, снизойти полностью э, к тому, что в конечном итоге застынет фронт. Ось власне влад ви вже зачепили частину новин, які я хотіла з вами проговорити. І власне розпочати хотіла з цих військ КНДР, які зменшуються в Курській області. Їх активність скоротилася на тлі великих втрат. Про це заявив Буданов. І От якою буде доля Курська? А, ну буде бутам на Херсонську і Запорожську області. Тобто, ну і перше, що вони повинні нам зразу віддати – это Запорожскую АЭС. То есть предварительные условия, они отдают нам сразу Запорожскую область, именно Запорожскую АЭС, прямо в ближайшие дни. Что мы там восстановили энергетику, поэтому к нам приехал человек, возглавляющий МАГАТЭ, по-моему, в Украину. И эта ситуация сейчас будет стабилизирована. Ну и самое главное, что от этого Пескова, ну кто не знает, это такой есть песчаный род Путина, он сказал, что он готов они договариваться с Зеленским, даже значит, не, несмотря на то, что он нелегитимен. Это большой прогресс. Это, дорогие друзья, говорит о том, что да, действительно, зачатие мира, зачатие конца войны произошло. Ждем ближайшее время. И ждем мая месяца, как я всегда говорил. мая месяц пятерки, да, они могут принести большую удачу нам. 5 на 5 -го 2025 -го, или 25 на 5 -го 2025 -го, все закончится и начнут летать самолеты в аэропорт сначала во Львов, потом в Борисполь, а потом еще и в Одессу прилетят. То есть это три первых аэропорта, которые откроются в самое ближайшее время. Ну, до речі, Ренер вже заявили, що вони готові там протягом буквально декількох тижнів після завершення бойових дій вже відновити польоти. Тому, тому чекатимемо. Чекатимо. Але влад, яка доля буде цих нещасних корейців, які гинуть у нас, їх відправляють. Вони знову гинуть. Якось це зупиниться найближчим часом? Чи все ж таки КНДР будуть відправляти до нас? А, ну, первословия Дональда Трампа вихода. До... Значит, намеренный трек переговоров – это убрать всех корейцев с фронта. Поэтому, да, корейцы не выехали с территории Российской Федерации, они там остались, зализывают себе рамы. Но переговоры не, не могут продолжаться, если корейцы будут участвовать в войне. Это главное как бы, смысл и подача того, что требует Дональд Трамп. Поэтому, если сорвутся переговоры, то корейцы опять пойдут воевать против нас. Но на данный момент нет ни единого шанса нас выбить из Суджи, из Курской области, потому что корейцы теперь не могут воевать, и так хочет Дональд Трамп. И э, начались вот такие действительно супер-классные переговоры. Поэтому в середине февраля к нам прилетает Кит Келлог, и это действительно что-то будет неимоверное. После приезда Кита Келлога, после встречи Дональда Трампа в конце февраля месяца с Си Цзинпинем, и после встречи, значит, Дональда Трампа слили Путиным, этот человек, который едва похож на Владимира Путина, но кто-то его считает настоящим Путина, я его настоящим не считаю. По крайней мере, в Саудовской Аравии, скорее всего, они встретятся, да, либо это будет значит, на Ближнем Востоке где-то, где уже окончательно будет расписано, как, когда, чего произойдет с То есть окончание значит, разрушительных тенденций этой войны. В общем, ну а прежде чем встретиться, значит, Дональд Трамп или Лили Путин, должен, прежде всего, СССР должен состояться. Они не могут встретиться, если будет на фронте, значит, стрельба. То есть они могут встретиться в марте месяце после того, как состоится Сейсфайр. Поэтому, дорогие друзья, прям хочу вам сказать, что, возможно, это последний месяц войны, всякое может быть. Дуже всі сподіваємося на це. А ось ви розпочали говорити про Трампа, і одна з таких останніх голосних новин: що Трамп дуже зацікавився нашими рідкоземельними металами. Це власне у нас графіт, титан, уранові руди, яких в Україні дуже багато і вони є унікальними. От для чого це взагалі Трампу? Ну и особенно литий. Литий это, значит, да, литий. А, ну это прям основной компонент для Илона Маска. Он производит а, Теслы. А вы же понимаете, там эти батареи, они все из лития клепаются. Понимаете, в чем дело? И вот Курахова там самый большой залеж этого лития. Арашисты недавно взяли Курахова, дорогие друзья. Поэтому Дональд Трамп хочет а, вообще... Полностью из Донбасса выбить орков, сказать, чтобы они, они вообще убирались полностью оттуда, чтобы захватить все редкоземельные участки и все, что касается металлов и минералов. <соспорядок> По крайней мере, до 24 февраля 2022 года те территории, которые они захватили, они должны уйти с них. А -а -а. А, ну, вообще, Дональд Трамп даже больше думает, он хочет разменять полностью Донбасс вместе с Луганской и Донецкой областью, Запорожская, Херсонская точно возвращается в состав Украины, это уже даже не отговаривается. ну и как бы, то есть отдать им Крым, как бы, фактически Украина не претендует на Крым, но зато весь Донбасс со всеми этими металлами, минералами вернуть в Украину. ну и будет разрабатываться вот такая ситуация к концу года, что орки в год змеи это часто происходит, они полностью покидают те территории, которые они владели. Ну, например, в год змеи 1989 года они полностью вышли из Афганистана. Поэтому в конце этого года орки могут полностью выйти из Донбасса. Вот. И тогда придут американские компании, они будут, естественно, защищать эту землю, и уже больше никогда расисты не нападут, потому что американцы будут защищать а, свое. А, ну и поскольку сейчас очень большая, большая сложная ситуация с Китаем, а Китай просто запретил многие редкоземельные металлы отправлять в США, то, конечно, критические вот ситуации с этими редкоземельными металлами, конечно, связаны именно с Украиной, где их легче всего, кстати, и добывать. Поэтому, да, дорогие друзья, практически. Можуть много состоятися в ближайшие годы, і возможно орки вообще покинут територію України максимум ані стануться в Криму. Влад, а чи не може так статися, що взамін на от захист України на підтримку України США там і Європа в тому числі просто? скажу сейчас очень негарно, но я думаю, что наши глядущие зразумеют, просто раздербанет наши надра и наши все такие козырные металлы, которые, у нас уникальны. Ну, я могу сказать, что все, все эти копанки, все, что они будут добывать, это все эти будут идти в бюджет Украины, все эти налоги будут оставаться в нашей стране, добавленная стоимость всего, это все будет у нас оставаться, наоборот, экономика только будет расти. Вот угу. что изменится от того, что будут добывать наши компании или российские компании или американские. Вот для меня лично ничего не изменится я до сих пор не могу даже получить 6 соток своей земли государство мне обещало где мои 6 соток земли нету дорогие друзья поэтому на, на, на украинском народе это никак не отразится поэтому мы помним как Тимошенко и другие там политики выступали против распродажи украинской сельскохозяйственной земли ну, на самом деле никто ничего, особенно из нас городских, не теряет при этом. Потому что, как мы и не видели этих редкоземельных металлов или этой земли, так и не увидим. Поэтому, где мои шесть соток земли, я бы так сказал. Так, ладно, наконец-то сняли заборону, власне заборону быть західним избранием в всей территории России. Про это мы говорили різні змі, зокрема в главный редактор Defense Express. Що це дасть нам? Наскільки це велика перевага, і чи чекати нам масованих ударів з боку зсу і власне по Росії? Ну, я немножко вопросу, не понял. А кажу, що нарешті зняли заборону бити західним озброєнням в глиб Росії. Ви вже це про ви про це говорили на початку нашого інтерв'ю. Чи чекати нам масованих якихось атак саме по Росії а, з, ну, з боку наших хлопців? Так, да, у нас вже з'явилася фактично трембіта, яка може поражати і Москву. Да, у нас є ну, поляниця. У нас все що водно є, що ми можемо спокійно. не стесняясь стрелять всем своим оружием. К сожалению, Storm Shadow закончились, скальпы закончились, и закончились, значит, получается, и значит, американские атакамсы, все, уже все, что у нас было, мы использовали. Но сейчас выиграет скорее выборы всего в Германии, аж это новый премьер, премьер да, Германии у нас станет тот человек, который нам а, а, обещал дать в конечном итоге Тауросы, и поэтому можно, например, этими Тауросами подбить какой-нибудь Крымский мост. В любом случае, это очень прекрасно, что нам дает возможность бить все, всем, что мы владеем парашистом. Таким образом, Дональд Трамп показывает, что он ничего не боится, и шантажировать его невозможно, и, дорогие друзья, почему его невозможно шантажировать? Ну хотя бы по той причине, что мы уже не слышим слова «орешник» почти месяц. Шантаж с Дональдом Трампом не проходит. Он проходил только с Джо Байденом и особенно с Соливаном, который, как только слышал тему о ядерном оружии, тут же писался себе в трусы. Вибори в 25-му році. Ось новина про те, що США поки що не підіймали питання про необхідність проведення виборів в Україні. Про це сказала посол України в США Оксана Маркарова. Чи чекати нам ось цих виборів в 25-му році, про які зараз багато йдуть суперечок і багато контроверсійних думок? Ну на сам ділі, зв'язки якби как бы не хочеться ті вибори а слова завсім провадіть йому не настроєно на них «совсем». Но всякое может случиться значит, в октябре месяце, да, и эти выборы, если произойдут когда-нибудь в этом году, то случатся именно в последнее воскресенье октября. Скорее всего, по нашей, кстати, Конституции, каждый раз, либо в, значит, в последнее воскресенье, в воскресенье марта, да, либо в последнее воскресенье октября происходят выборы. Поэтому ждем октября, если все стабилизируется на фронте если полгода не будут стрелять, и когда военное положение сначала перейдет в надзвучайный стан, все равно не будет отпускать мужчин за границу, а потом уже надзвучайный стан может плавно перейти уже значит, в обычный стан, да, где мы можем пересекать границу и готовиться к выборам, потому что невозможно провести выборы, если наша диаспора не вернется в Украину. Сейчас Зеленский говорит 50 на 50, он больше думает о том, чтобы выборы произвести уже в следующем году. Угу. Чи балотуватимец Зеленский на наступный строк? Да, абсолютно точно он принял решение, что он пойдет. Но опять же, если он пойдет, то не пойдет Залужный, а если пойдет Залужный, то не пойдет вот Так вот, решение такое принято. Залужного а -а -а. мы тоже, возможно, увидим в кандидатах в президенты? Ну, возможно, Залужный пойдет в парламент, возглавит какую-то партию, да, станет главой Верховной Рады. Ну, пока mm -hmm. вот как бы вот такие, такая ситуация. Но пока не решен, не решен этот вопрос, мы, конечно, увидим и Буданова. но ну, и будет, конечно, темная лошадка в виде Александра Усика, который может неожиданно выиграть выборы. Всякое может быть. Нужно mm -hmm. смотреть, когда будет дата происходить выборов. И по ней можно по звездам смотреть будет звездный час Усика или у Зеленского больше шансов, и всегда это можно смотреть по звездам. А вы, дорогие друзья, можете узнавать свой звездный час у меня. Влад Роском, по Вайберу, по WhatsApp можно всегда заказывать у меня на моем сайте значит, натальную карту, годовой соляр. Плюс 38, 63, 524, 63, 24. По Вайберу, по WhatsApp легко со мной связаться. Я ще зазначу, що наші глядачі, якщо, наприклад, ви хочете а, почути про кого ж варто очікувати в кандидатах в наступні президенти на наступних виборах, чи хочете ви взагалі дізнатися, що Влад Рос нам розповів про всі аспекти майбутніх виборів, коли, як, що, деякого ми там побачимо, обов'язково пишіть свої питання в коментарях. Якщо не збирається достатня кількість коментарів, якщо ви дійсно цього хочете, ми обов'язково поговоримо про це наступного разу. Влад, ви ось сказали про зустріч Трампа і Путіна, а я вас хочу запитати про зустріч зеленського і Трампа, адже українське посольство воно вже заявило, що вони працюють на низку зустрічей, зокрема серед яких є ось ця карколомна довгоочікувана зустріч зеленського і Трампа. Чи варто її чекати найближчим часом? І що чекати від цієї зустрічі? Ну для нас очень важна буде зустріч спецпосланника пізпосланника Кіта Келлога, коли прийде в Київ, фактично все, що знает, что все, что он привезет, всю информацию от Трампа, он как бы даст возможность узнать, о чем, как и до чего договариваются обе стороны. Сейчас, кто не знает, в Катаре идут прям каждодневные переговоры между Арахами да, с нашей стороны, Мединский со стороны Российской Федерации, и там очень много происходит переговоров. Также американцы каждый день консультируются с расистами. И точка перелома уже произошла, вот я вам говорил, 2.02.2025, да, так, такое случилось. Поэтому уже с Зеленским Дональд Трамп уже встретится, после того, как он встретится с Лили Путиным, да, и уже конкретно там уже выйдут на, на, на трек завершения этой войны, я бы так сказал. А с Путиным он встретится с Лили Путиным, этим человеком, похожим едва на Путина, в первой половине марта. Тема, яку зараз, тема, яка завжди цікавила українців, і під час спочатку повномасштабного вторгнення вона особливо загострилася, це Корупція, корупція на фоні війни. От власне останнє повідомлення, що те, що з автопарком на мільйони, ось таку тещу знайшли в екс керівника ТЦК Харкова. Там зараз просто я вам зачитаю цифри, щоб ви собі розуміли об'єми ці цієї корупції. Це 423 тисячі гривень. Це два нових люксових автомобіля. І ще там якась в неї нерухомість. Влад, у мене питання до вас. Чи буде что-то в Украине в стосовно коррупции, потому что сейчас такие новости буквально, ну, если не что-то то раз на два недели так точно. Поля полные, значит, покрытые копнами пшеницы. Засевать будет и дальше, дорогие друзья. Это украинская тема. Вот я хардный вопрос ответил. Это как вторую, нате бывает какая-то карта. Вытащиться у меня, вот звезда, они прям четко, конкретно поставленные вопросы отвечают: как раньше засевали, так и будет и дальше засевали. Но Зеленский говорит, что у нас не такая уж, и американцы, по крайней мере, говорят, что у нас коррупция во время войны всего лишь 40%. Как недавно сказал Зеленский, у Джо Байдена коррупция 80%, потому что из 170 миллиардов долларов в Украину пришло 70 миллиардов долларов. Куда 100 миллиардов долларов пропало? Вопросы Джо Байдену и Салливану. Вот куда они украли? Да. Mm -hmm. Так, еще одна ось, очень э, же такая горячая и голосная новина, что через... Юса, тобто, це агентство з міжнародного розвитку в Америці. я Думаю всі знали про це. Знають про це агентство, Воно зараз на слуху що ось це агентство, воно фінансувало майдан в Україні у 2014 році і вклало в це 5 мільярдів доларів. Про це стверджує Кеннеді молодший влад. Чи можливо таке, що справді американці фінансували майдан в Україні? Ну, это русские нарративы, на самом деле, он озвучил фактически то, что раньше московиты говорили. Но были какие-то финансы, но не, я не уверен, что это 5 миллиардов, да, то есть, и, или миллионов, что там. Миллиарды. Миллиарды я, может, там, и может, что-то и накинули. Я знаю, что Березовский кинул 5 миллиардов там, подкинул на Майдан. Это я точно знаю. А возможно, если они считают, что Березовский это проводил через них деньги, ну, возможно, тогда да. Ну, я думаю, что это обман. На самом деле, если были какие-то деньги, то весьма очень скромные. Mm -hmm. Ну, а то, что эта компания фактически финансировала, значит, то, что касается коронавируса, да, вот в лаборатории Ухани это 100%. Они действительно все эти эксперименты с коронавирусом... Uh, платили и переводили деньги из этой организации, USAID, да, или как она называется. Uh, ну, а вот uh, джин из бутылки в Ухане, вот вышел и по всему миру распространился. Так что там замешаны не только китайцы, а еще и американцы. Так, поставка американской зброи. Что у нас было с поставками зброи в часом час? что вы сказали, что мы уже, возможно, в березне увидим Закінчення війни, але тим не менше, поки що ми його не бачимо, і нам дуже важливо це зброя, яку нам постачають американці. Днями вона тимчасово була призупинена. Зараз знову поставки відновилися про це поширою. Тараз чи будуть надалі нам постачати зброю? Чим більше значить давати нам будуть оружия да, американці, тим швидше в Москве пайдуть на перемирие ані понімати если... нам не будут давать оружие, то они могут продолжать эту войну. Но как нам, нас будут заваливать оружием, сразу же Москва пойдет на Паримолина. Поэтому, дорогие друзья, в ближайшее время ждем дождя из оружия и завала всего того недостающего комплекта, который к нам не пришел из 100 миллиардов долларов, который где-то заныкал Джо Байден. Ну, Влад, дивіться, наступне моє питання було для вас: як Кремль буде реагувати на збільшення допомоги нам? І наскільки я зрозуміла, що це спонукатиме Москву, ой, ну, Росію, загалом Москву і Кремль на якісь кроки стосовно мирних перемовин? Так, да, абсолютно вірно. Москва вже задумується про те, що треба завершати війну. Зараз у них фінансовий колапс, і все вони не завершать в ближайше час. значит, пропадут основные продукты, начнет карточная система быть, будет бешеная инфляция, которая будет расти и дальше. У них фактически, если и осталось время вести войну, то где-то до середины года, до мая месяца. А дальше просто, ну, это будет царь-кризис. Просто ужас, который может развалить российскую Федерацию на запчасти. Поэтому они сами заинтересованы часа окончания этой войны, которая всем уже надоела.